я думаю, можно все-таки сказать пару слов о том, что спускаемся сейчас к морю. Через очень красивый лес, через который я хожу практически каждый день. Но есть еще и другие пути. Есть лавочки, чтобы отдыхать. Потому что когда поднимаешься наверх, то даже спортсмен почувствует нагрузочку. Снимаю я, правда, не с самого начала нашего пути, потому что там наверху не было лавок, на которых я бы мог настроить свое оборудование. Вот есть такие ступеньки еще. Сейчас мы спустимся аккуратно. Вот спустились. Вот речушка, можете послушать даже. Такой красивый лес. Вид открывается здесь. Это видео я снимаю чисто как для релаксации такой, для погружения в лес. Вечером включили, например, на своем 4К телевизоре, если у кого есть такой, с хорошими колонками или наушниками. И все. Добро пожаловать в лес. Поэтому я буду молчать. Но иногда буду что-то говорить все-таки. Кстати говоря, утром иногда я бегаю по этому пути с самого верха горы на максимальных оборотах, на максимальной скорости до моря и обратно. Вот сейчас я чуть не упал башкой вперед, потому что здесь были камни. Ладно, не буду вам их показывать. Там они действительно были. Вот смотрите, водопад какой. Тут везде маленькие водопады. Вот тут везде текут горные реки, ручейки, точнее сказать. Вот уже мы спускаемся ниже. Скоро будет море. Слава богу, никого нету. Я очень люблю прогулки по лесу в одиночестве или еще с кем-нибудь. Например, с Василисой. На самом деле очень много комаров, и они сейчас пытаются атаковать мое лицо. Но я стараюсь держаться и не срывать съемку. Вот, можем послушать поближе ручеек. Можешь отмахнуть от меня этих сволочей? Я уже не могу. Пойдемте дальше.
Возможно, там идет стройка, как всегда. Где-то играет музыка. Вот, кстати, тоже смотрите. Как красиво. Вот, смотрите, там уже начинаются строения. Отель какой-то. Скалистая местность уже такая небольшая. Уж плечо затекло. Ну, осталось совсем немного. Запись ведется в 4К. На телефоне свободно было 18 гигабайт. Надеюсь, этого хватит. В принципе, десятку гигабайт точно уйдет в 4К формате. Вот эта стена тут была разве? А-а. Лично телефон снимаю. У кого-то камеры тяжелые и стабилизаторы еще большего размера. Там-то действительно можно стать бодибилдером. Не меньше, чем Шварценеггер. Вот такой красивый кадр. Вот, смотри. Вот есть еще дорога в гору. Но там тупик, там дом, поэтому там не пройти. Уже исследовано. Через низ, наверное, пройдем. Ну да. Чтобы это, как оно называется, красиво было. Там и короче. Так, кстати, вот тут такой интересный дом. Я подозреваю, что это тоже отель, хотя, возможно, здесь просто живут зажиточные крестьяне. Но мы не отвлекаемся, у нас здесь следующее. Выход к морю. Долгожданный выход к морю. Какой ветер хороший, наверное, волны будут приятные. Так, что, давай пройдем туда сейчас. К морю сначала я отойду. Так, и вот мы подходим уже непосредственно к морю. Сегодня волны приличные.